Самый лучший Новый год. Сегодня к нам домой пришла елка. Я не видел, как она входила, только открыл глаза, и она уже тут. Стоит, дрожит, еще не отогрелась после улицы, а снежинки на ее ветках тают и стекают вниз блестящими капельками. Кап, кап. «Котя, не путайся под ногами», — говорит мне мама и ставит рядом с елкой большую коробку. «Денис, Лена, украшайте». Денис большой, во 2 класс ходит. Он уже умеет сам выкидывать мусор и завязывать шнурки. И с елкой в 2 счета справится. Но Денис просит: «Мам, давай вместе украсим с тобой и с папой». «Вместе», — кивает Лена. Она почти самая маленькая в семье и ходит в садик. Почти, потому что самый маленький я. Мне всего 3 месяца. Мама рассеянно гладит Лену по голове. «Дети, давайте сами. Мне еще оливье готовить и мандариновый пирог». «А папа?» «Мне чуть-чуть поработать надо. Хочу войти в Новый год без хвостов», — кричит папа из соседней комнаты, из-за компьютера. «О чем это он? Папа и так бесхвостый». Лена с Денисом сами наряжают елку. У них отлично получается. А елка уже отогрелась и пахнет лесом. На ней стеклянные шары и длинные гирлянды, похожие на китайских воздушных драконов. У Дениса в книжке такие живут. Они иногда рычат оттуда и плюются золой, когда у них плохое настроение, а когда хорошее — летают. Сегодня гирлянды тоже летают вокруг елки. На верхушке сидит звезда, такая красивая, золотая и наверняка волшебная. Я хочу рассмотреть ее и громко говорю: «Мяу!». Денис берет меня и сажает на плечо. Мы подходим к елке поближе. Вот она, звезда. Я тяну к ней лапу, но Денис отходит от елки и смеется. «Хулиган, пойдем лучше играть. Все равно мама с папой заняты». Я играю с Денисом и Леной в кошки-мышки, но одним глазом посматриваю на звезду. И когда брат с сестрой садятся смотреть мультики, я тихонечко крадусь к елке. «Поделись звездой, а? У тебя и так драконы есть», — шепчу я ей. Лесная волшебница наверняка понимает по-кошачьи. «Зачем тебе звезда?» — шепчет в ответ елка. «Надо! Я тоже хочу волшебства». Я тяну елку за ленточку серпантина. «Ну, пожалуйста!» Ой-ой-ой, елка наклоняется. Бабах! Стеклянные шары летят во все стороны и рассыпаются блестящими осколками. Целыми остаются только драконы из мишуры и пластмассовая звезда. «Ой!» — говорят все. «Котя!» — кричат все. Я на всякий случай бегу под диван. Мне больше не хочется трогать звезду. Из-под дивана я слышу, как папа рассуждает. В магазин идти поздно, закрыто. Все по домам сидят, к Новому году готовятся. Денис вздыхает. Лена всхлипывает. Неужели я испортил Новый год? И праздника не будет? Я же не специально. Мяу. «Не вешать нос», — говорит мама. «Когда мы с папой были маленькие, мы сами делали елочные игрушки. Несите цветную бумагу, ножницы и клей». Мама сдвигает в сторону миску с недоделанным оливье, а папа выключает компьютер. Мама, папа, Денис и Лена садятся за большой стол.
Они вырезают фонарики и гирлянды из бумаги и картона. «А теперь сгибаем», — объясняет папа детям, «и мажем клей по краю. Да не так, Лен, а чуть-чуть тоненькой полоской». Какая прелесть получилась! Радуется мама, разглядывая целую гору красных, синих, желтых, зеленых фонариков и колечек гирлянд. А елка уже тянет к ним веточки. Скорей, нарядите меня. Ее украшают все вместе, и воздушных драконов не забывают повесить. Потом Лена приносит шишки, которые она насобирала осенью в парке, а Денис — конфеты из тайника сладостей, а папа — грецкие орехи в скорлупе. Все это тоже вешают на елку, а на самый верх возвращают звезду. Папа, Лена и Денис помогают маме доделать оливье, почистить мандарины для пирога и раскатать тесто. А я на всякий случай продолжаю сидеть под диваном. Я же Новый год испортил. Или нет? «На, Котя, вот тебе звезда на ниточке», — говорит мне Лена и зовет меня из укрытия. «Звезда из шуршащей серебряной фольги для меня!» Папа не успевает доделать проект в этом году. Видимо, он пойдет в Новый год хвостатым. Но папа все равно рад. Они с мамой вешают на елку последнее украшение — ракушку. И загадывают поехать в этом году на море. Это самый лучший Новый год. Радуется Денис, а Лена чешет меня за ушком. «Спасибо, елочка», — говорю я. Не жадная, поделилась волшебством. Усик, Веник и снежные котята. Серый котенок Усик сидел на теплом шерстяном коврике, постеленном на подоконник. Глазки его живо бегали туда-сюда. За окном весело играли в снежки мальчишки. Пока один наклонялся, чтобы зачерпнуть снег, другой быстро замахивался, с силой бросал снежок и начинал радостно смеяться, уклоняясь от летящего уже в него снаряда. Вот мальчишки наклонились одновременно. Что же сейчас будет? Попадут друг в друга? Промахнуться? Или снежки на скорости столкнутся в воздухе и разлетятся в разные стороны, как уже видел сегодня Усик, белым завораживающим фейерверком? Однако ни один, ни другой не торопились бросать. Они старательно прихлопывали снег к комкам, пока те не стали размером с голову, а потом принялись катать их. Шары все увеличивались и увеличивались. Было уже сложно толкать дальше. Тогда ребята подкатили их друг к другу, поправили съехавшие шапки, засмеялись и стали делать еще такие же для будущих стен высокой снежной крепости. Котенок мяукнул и потрогал лапкой стекло. Его хозяйка, девочка Тоня, подошла к малышу и погладила его между ушей. «Нельзя тебе на улицу, Усик», — ласково сказала она. «Ты маленький и к тому же домашний, непривычно к холодам. Можешь простудиться». Котенок тихо вздохнул. «Что тут поделаешь, если ты домашний?» А зима была красивая, снежная. Каждый день Усик удобно усаживался на своем коврике и подолгу наблюдал за игрой детей во дворе. Приближался Новый год. Тоня с мамой и папой нарядили елку, украсили комнаты флажками и гирляндами ажурных снежинок. Получилось красиво. Котенок несколько раз обошел вокруг елки, потрогал лапкой большой красный шар. Тот качнулся из стороны в сторону, и в нем отразились разноцветные огоньки фонариков. Здорово, но на улице все равно интереснее. И котенок снова запрыгнул на подоконник. Во дворе намело большие сугробы. Снег был чистый-чистый, он искрился на солнышке.
Иногда по снегу ползли причудливые тени облаков. Усику нравилось за ними наблюдать. А еще ему нравилось рассматривать причудливые следы на снегу. Две узкие полоски рядом – следы от санок, более широкие полосы – от лыж, а маленькие овальчики, словно бегущие рядом друг с другом, от детских подошв. Интересно, какие следы останутся на снегу от моих лап? Думал котенок. Ему очень хотелось пробежаться по снегу. Мур! Удивленно мурлыкнул Усик, запрыгнув однажды на свой любимый подоконник. Окошко было приоткрыто. Видимо, забыли закрыть. Усик посмотрел во двор. На площадке дети вылепили из снега котенка, потом еще одного и еще. Сердечко Усика забилось сильнее. Вот бы сейчас поиграть с этими котятами. Малыш сунул мордочку в оконный проем. Снежинка, крупная, холодная, упала на нос и щекотно скатилась с него. «Как здорово! Ну-ка еще!» Котенок не заметил, как протиснулся в щель и оказался снаружи. Скользко. Усик хотел было вернуться, но коготки не смогли зацепиться за жестяной отлив. «Мяу!» «Бух!» Малыш упал в пушистый сугроб. Мягко. Котенок отряхнулся и высокими прыжками достиг площадки. Дети уже убежали кататься с горки. «Привет!» — сказал Усик снежным котятам. Все они были белыми. Самый маленький с глазками-пуговицами и почти незаметными висячими ушками. Средний с длиннющим тонким хвостом и черными усами-ветками. А самый крупный со смешной щекастой мордочкой. «Я Усик, а вас как зовут?» Котята не могли ответить. Они же были не настоящие, из снега. Но малыш нисколько не расстроился. «Смотрите, как я умею!» Похвастал он и прилег на передние лапки. «А еще вот так!» Усик поднимал спину, ходил боком, кувыркался и прыгал через котят, представляя, что играет с ними в чехарду. Тем временем пошел снег. Он падал на землю большими хлопьями. Красота! Только холодно как-то. «У вас лапки не мерзнут?» — спросил снежных котят Усик. Ответа не последовало. «Когда я дома мяукаю, — подумал Усик, — хозяйка мне всегда отвечает, спрашивает, что я хочу. Наверное, она сейчас по мне тоскует и плачет». «Эй, малявка, ты чего один тут сидишь?» Вдруг услышал за спиной чей-то голос Усик и повернул голову. Перед ним стоял огромный взлохмаченный рыжий кот. Усик не знал, что ответить, поэтому жалобно мяукнул. «Понятно, из окна вывалился. Домашний, значит. А я дворовый», — сказал кот. «Меня Веник зовут. Пойдем, я отведу тебя домой. Я знаю твою хозяйку. Хорошая она девочка. Поесть нам приносила, когда сильные морозы стояли». Кот пошел вперед, протаптывая в глубоком снегу тропку. Малыш следом. «Как все замело!» — удивился он. «До площадки я в несколько прыжков доскакал, а обратно, кажется, так далеко». На крылечке стояла Тоня. «Усик, Усик, нашелся!» — послышался голос девочки. «Я везде тебя искала, под кроватью, за шкафом, на подоконнике, даже в ящиках комода». Тоня подняла котенка и засунула за пазуху. «Куда ты выбежала без шапки-то? Мать заругает!» — проворчала баба Нюра, соседка, которая возвращалась домой из магазина. «Я за Усиком. Он выскочил на мороз, а Веник привел его. Смотрите!» Баба Нюра всерьез прищурилась. «Кот-помощник, значит? Ай да молодчина!
Вернувшись в тепло, Усик лег на колени хозяйки и благодарно замурлыкал. Как все-таки хорошо быть домашним. А Веника за его доброе сердце баба Нюра забрала к себе, помыла, накормила, выделила место для точки когтей и стала уважительно звать Вениамином, но чаще ласково Венич. Чем пахнет волшебство? В доме пахнет волшебством. Рыжик понял это с самого утра, когда папа с Федей принесли домой елку. Они вернулись прямо к завтраку, красные от мороза, веселые. Папа поставил елку к стене и стряхнул с ушанки пушистый снег. На полу в прихожей выросла снежная горка. «Мы сегодня раньше всех проснулись, раньше тебя и Рыжика», — сказал Федя маме, а мама кивнула и заулыбалась. «Это тебе не в садик вставать, сразу вскочил», — взъерошил ему волосы папа. А Рыжик тем временем учуял незнакомый волнующий запах. Волшебство! Так всегда говорит Федин папа, когда у Феди вдруг появляется новый трансформер, книга про динозавров или блестящий синий велосипед. И Рыжик знает, у волшебства бывает разный запах. Оно может пахнуть маслом для смазки велосипедной цепи, типографической краской, пластмассой или чем-нибудь еще. Но чем волшебство пахнет сегодня? Рыжик подходит к снежной горке и трогает ее лапкой. Мяу! Это больше не горка, это лужа, мокрющая. На всякий случай Рыжик нюхает снежную лужу. Нет, она пахнет обычной водой. Никакое это не волшебство. Тогда он идет к елке. Ура! Вот он, запах волшебства! Сегодня утром оно пахнет холодом и лесом. «С Новым годом!» — говорит Рыжику Федя. Новый год! Рыжик подпрыгивает от радости. Раз новый, значит точно волшебно. Так вот, из-за чего в квартире так пахнет. «Будем елку наряжать?» — спрашивает Федя и берет Рыжика на руки. Но мама кричит из кухни: «Сначала завтракать!» После завтрака снежная лужа куда-то исчезла, а елка согрелась. Рыжик ходит вокруг нее и вдыхает лесной аромат. Трогать только не решается, колючая слишком. «Теперь будем елку украшать», — говорит мама. И Рыжик приносит ей клубок, который он давным-давно хранит под диваном. Мол, мне не жалко, наряжайте вашу елку самым красивым, что у меня есть. «Моя пряжа нашлась, спасибо», — смеется мама и прячет клубок. «А как же елку украшать?» И тут мама с папой достают из чулана коробку, большую, пыльную, а в ней еще клубки, стеклянные. Они лежат в коробке и тихонько позвякивают, торопятся на елку. Мама обтирает их тряпочкой и вместе с папой и Федей вешает на игольчатые ветки. После завтрака волшебство пахнет картоном и чуть-чуть пылью. Днем волшебство пахнет оливье. Мама летает по кухне и крошит, строгает, стучит ножом по соленым огурцам, докторской колбасе и картошке. Торт в холодильнике готов еще со вчера. Он похож на папину ушанку. Большой-пребольшой, и на верхушке горка снежно-белого крема. Рыжик ходит вокруг мамы и облизывается. «Держи!» Мама угощает его большим кружком колбасы. Дзынь-дзынь! Гости! Рыжик любит гостей, ведь все гости обожают играть с котятами. Рыжик с Федей бегут открывать, а там тетя Света и дядя Саша, и их две дочки. Все обнимаются и поздравляют друг друга с Новым годом.
А потом девочки говорят: «Это тебе, Рыжик», и дарят котенку подарок – тряпочную мышку. Они сами ее сшили. Рыжик носится за мышкой и подпрыгивает, а его хвост подпрыгивает вместе с ним. Котенок бросает игрушку в воздух и ловит ее в прыжке с дивана. Он хватает мышку передними и задними лапами и покусывает легонько. Это же игра цап-царап. Вечером волшебство пахнет всем сразу. Свечами, бенгальскими огнями и мандаринами. На улице становится все темнее и темнее, а дома все светлее и светлее. Эта елка зажглась и горит сотни лампочек звезд. И вдруг бабах! Все стоят у окон и смотрят фейерверки. Рыжик сначала прячется от громких звуков под кровать, но потом тоже смотрит у папы на плече. «С Новым годом!» — радуется город. «С Новым годом!» — мяукает Рыжик, хоть его никто и не понимает. Потом все идут спать, и дома становится так же темно, как на улице. «Неужели волшебства больше не будет?» — удивляется Рыжик и засыпает. Ночью он вскакивает, в доме новый запах. Из форточки тянет морозным воздухом, леденцами и мокрым мехом. Рыжик слышит тихое топ-топ. Чьи это шаги? Кто крадется в комнату, большой как великан, в толстой шубе и ушанке, как у папы? Сейчас я его поймаю, как мышку, думает Рыжик. Но никого уже нет, только открытая форточка хлопает на ветру, а под елкой лежит целый ворох подарков. Ветер доносит до Рыжика тихий голос. «Спи, котенок, весь год будет новым, а это целых 365 волшебных дней». 365 волшебных дней. Интересно, чем они будут пахнуть? Думает Рыжик и снова засыпает. Дед Мороз и Снежок. Дед Мороз сидел у окна и заворачивал подарки в золотую бумагу. Было так много работы, что стало жарко, несмотря на батареи охлаждения. Поэтому дедушка открыл окно, чтобы в дом залетал холод. А еще в окно залетали снежинки и ставили на коробке штампы. Шлеп, и на бумаге красивая белая снежинка. Шлеп, вторая. «Спасибо, снежинки, вы так мне помогаете!» Дед Мороз завернул все подарки и открыл мешок с письмами. «Эх, кто бы мне помог еще и с этим!» Дед Мороз вытащил первое письмо. «Что же тут написано? Эвакуатор или экскаватор? Нет, не разберу. А здесь пони или Тоня? Что же делать? У меня 3 дня осталось». Снежинки закружились за окном, вьюга замела стекла. Дед Мороз взял посох и вышел во двор. Красота! Снежная туча хорошо постаралась. Все кругом белое, искрится на солнце. Крышу домика совсем засыпало, и даже казалось, что крыши вовсе нет. Дед Мороз залюбовался. Вот только бабушка Туча так много снега везла на себе, что застряла в иголках елки. Ох, нехорошо! Надо помочь Тучке. Только как? Дед Мороз поохал и придумал. Взял посох, дзынь, и сделал снежную ступеньку. Дзынь, вторую. И так получилась целая лестница. Дед Мороз поднялся по лестнице к верхушке елки и распутал Тучу. «Спасибо, дедушка», — сказала Туча и отправилась за новой порцией снега. Дед Мороз помахал Тучке, а потом решил не рассыпать лестницу на снежинки. Взмахнул посохом, дзынь, и получилась звонкая ледяная горка.
Сразу прибежали зайчики и лисята и принялись кататься. Тут и тучка вернулась и припорошила свежим снегом дубы и ели. Дед Мороз вспомнил, что дома его ждет гора непрочитанных писем, и грустный направился к дому. Вдруг рядом шевельнулся сугроб. Дед Мороз потер глаза. «Вот я засиделся с письмами и подарками. Уже снег перемещается и мерещится всякое». Но тут сугроб еще и мяукнул. Дед Мороз побежал скорее в дом, чтобы попить чай с ромашкой, успокоиться. В дверь прошмыгнуло что-то белое и пушистое. Дед Мороз пригляделся. Так это же котенок! Маленький снежный котенок. Шерстка блестит, как снежинки в солнечный день. «Снежок!» — вырвалось у Деда Мороза. «Вот так чудо!» Котенок прыгнул Деду Морозу на колени и заурчал. «Снежок, давай письма читать и подарочки собирать. Времени совсем не осталось». Дед Мороз приладил очки на нос и вытащил из мешка одно письмо. «Смотри, Снежок, как дети пишут. Ничего не разобрать». «А по-моему, все понятно», — отозвался котенок. «Тут написано экскаватор, а тут пони». Дед Мороз от удивления подпрыгнул на стуле. «Вот так дела! Снежный говорящий котенок, откуда ты?» «Меня бабушка Тучка послала к тебе. Ты ей помог, и она решила тебе помочь. Давай читать остальные письма». «Как хорошо! Вместе мы быстро справимся, и все дети получат свои подарки». С тех пор Дед Мороз и Снежный котенок все делали вместе, и разбирали письма, и проведывали елочки в лесу, и читали книги, и готовили по утрам блины с белоснежной сметаной.